Ингушетия вновь стала центром притяжения всех, кто стремится к духовному развитию и красоте Слова Всевышнего. В республике проходит масштабное мероприятие, второй международный конкурс чтецов Корана. Это праздник веры и мастерства собрал в стенах Дворца спорта талантливых хафизов со всего мира. Меня зовут Мухаммад Самир Мухаммад. Я приехал из Республики Бахрейна. И также я участвовал во многих международных конкурсах. Для меня конкурсы в Ингушетии означают очень многого. И я молюсь Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля, чтобы выиграл одни из призовых мест, как я и выигрывал до этого. Второй год Ингушетия подтверждает свой статус одного из важнейших центров исламской культуры в России. Второй международный конкурс чтецов Корана, который проходит здесь, это настоящее торжество веры, объединяющее людей со всего земного шара. И вот звучат строки аятов из уст первых участников. В этом году конкурс собрал больше 30 участников из 23 стран мира. Среди них представители Турции, Индонезии, Ирака, Малайзии, Кении, Германии и многих других государств. Главная цель конкурса не только выявить лучших чтецов, но и укрепить духовные связи между мусульманами разных народов, популяризировать глубокое понимание Корана и его ценностей. Стоит отметить, что в прошлом году, когда конкурс также проходил здесь, участвовали хафизы из 13 регионов России и 9 стран мира. Конкурс будет проходить в два этапа. Это на красивое чтение и на знание Корана наизусть. Среди членов жюри почетные гости, известные богословы мирового уровня, а также ученые из разных стран. Среди них хафиз Усман Шахин из Турции, это глава Министерства Вакуфа Турции. Также шейх из Ирака Ширзат Абдурахман Тахир. Это бывший генеральный секретарь Всемирного академии Корана в Шарджи. А также он являлся там главным имамом в этой местности. Это Объединенные Арабские Эмираты. Также на нашем конкурсе присутствует всемирно известный ученый в области Корана Яхья Аль-Гауфани. Он сам сириец, но в данное время проживающий в Турции. Второй год подряд организаторы конкурса таким масштабным мероприятием чтят память первого муфтия Республики Ингушетия Сулумбека Евлоева, который на протяжении 10 лет распространял свет Аллаха на ингушской земле. Его вклад в развитие религиозной жизни, в укрепление духовных ценностей и в поддержание межнационального диалога трудно переоценить. Сегодня это праздник священного Корана. Что может быть лучше этого? И мы, члены семьи первого муфтия Республики Ингушетия, мы для нас и для всей нашей республики это праздник, можно сказать, весь ингушский народ был семьей моего отца. Это без преувеличения. Он до того любил свой народ, любое время дня и ночи готов был отдать свою жизнь за свой народ. Организатор конкурса фонд «Вошел» совместно с Миннацем Ингушетии. Общий призовой фонд конкурса 51 тысяча $. Зрители также не останутся без внимания. Для них подготовлены ценные призы, ноутбуки, смартфоны, планшеты и даже 3 путевки на Умру. Конкурс в регионе продлится до 18 августа. Адам Гулоев, Султан Мгушков, Магаз 24.